Чудо-костер. Такой вот. Тут поблизости вам видно, нет? Короче, сосенки посрублены. Гигантус. Костер мощный получился. Пролежались месяц, наверное, никак не хотели загораться. Сейчас кусок бересты поднес. Ну, перекидать его чуть-чуть пришлось. Все, загорелся качественно. 1 минута, что искры высоко летят. Прям высоко. Этих метров 20, наверное, поднимается. Ну, дождь прошел. Влажно в лесу. Ну, главное, чтобы ни из деревьев никто не брякнул. По телефону я имею в виду. Так вот, давайте круг почета вокруг него сделаем. Вот такой в диаметре. 4 метра, наверное. В высоту 1,40 м, наверное. Вот такой костер. Тепло за 4 метра. Я сейчас стою за 4 метра от него. Вот такой пейзаж. Но искры высоко летят. Очень высоко. Вот от начала